Стали известны предварительные итоги расследования обстоятельств ЧП в Шаркане. Напомню, 28 сентября в селе прогремел взрыв на местной котельной. Погибли 3 сотрудника. За жизнь еще одного пострадавшего врачи продолжают бороться. Следственное управление Следственного комитета России по Удмуртии возбудило уголовное дело. А сегодня опубликовало одну из версий случившегося. По ней причиной взрыва парового котла послужила халатность работника предприятия, который вовремя не открыл вентили отопительной системы. Сейчас следователи продолжают работу. После получения результатов экспертизы вещественных доказательств будет установлена окончательная причина взрыва.